Уважаемая Наталья Александровна, я передаю привет от Николая Серафимовича Бажукова, олимпийского чемпиона. И он высказал такое пожелание, чтобы на базе вашей школы была создана школа олимпийского резерва. Насколько это все возможно? Да, это вполне, на сегодняшний день это вполне реально. Единственное, мы не обладаем ресурсами. Ресурсами? Да, какими? материальными ресурсами. Материальными. Да. Это так. лыжи, это... Так, ну вы можете в рабочем порядке составить смету необходимых ресурсов? Так. Обновить базу. Да, обновить базу. Так, и в итоге... Желающих у нас однозначно будет. У нас освещенный стадион, у нас новый освещенный стадион, то есть даже в зимний период, в темное время суток возможно кататься на лыжах. И дети у нас очень любят лыжи. У нас все ездят на лыжах. Потенциал большой, конечно, у нас потенциал огромный. То есть, нет, скажем, следующее, человеческий ресурс есть? Есть. Вот, а тот материальный ресурс, который, то есть, самое главное, это в моем понимании человеческий ресурс. Энтузиазм есть. Это говорю, у нас потенциально важно, что есть у нас они энтузиазм. старые лыжи, ну, по крайней мере, в нашей школе вот сколько лет сохраняется. А вы сами отсюда? Да, мы местные, да. Я местная. Я училась в этой школе и работаю в этой школе. А вы? Я из Челябинска. Я здесь работаю уже 3 года, вот, ну и как раз таки, получается, занимаюсь вот этой вот внеурочной деятельностью. У нас в район дети ездят. Дети наши ездят в район, и есть же призовые места же. Есть у нас призовые места по лыжам, да? По лыжам у нас, да, есть каждый год. Так, тот пессимизм Ивана Филипповича, что, в принципе, это... Перспективное дело. Вы как? Мы не разделяем, потому что он в старой школе в том году тоже приезжал на матчи, всякие встречи. Он всю жизнь говорил пессимист, что школу нам не построят. И были высказывания у него такие: нашу школу построили. Он к нам в этом году уже раза 3 приезжал. У него есть основания для пессимизма, что падает число. Рождаемости он нет. всегда, Надо, он так же. надо рождаемость повысить. Да. Что у вас, говорит, мало детей, он в том году. Да, это самое главное. Так, а у вас поскольку детей? Например, очень хорошо дети выступили. Наполняемость классов у нас средняя, получается, если брать в среднем, да, то 7-8 человек будет. Единственное, с какого возраста это делается, с какого возраста готовить начинать. Вот у меня, например, сын первоклассник будет на следующий год. Да. Я Но уже надо готовить. Я бы очень Да. хотела. Идеологически надо А у уже вас вот, кого я готовить очень будем? хотела, У да. меня Силу духа. 11-классники, Ну, мы уже будущие ездили, мы уже 11-классники, занимались они трое на лыжах. лыжах ездят. Мы 3 детей. У вас 3 детей и все в 11 классе? Нет, в классе 5 человек, из них 3 на лыжах. Вот уже в этом году Леша и Егор, они... А еще нам сказали, что Якша прославилась тем, что у нее всплеск или бум рождаемости. Да, так да, это или нет? у нас и было и А? раньше. Вот, видишь? У нас раньше. А Наталья даже и не слышала вот об этом. Да, не Оказывается, слышала. да, это хорошая новость. Это Так, спасибо. Спасибо. Мы потом с вами вместе пройдем. Мы находимся в кабинете музыкального образования Новой Якшинской средней школы. Пожалуйста, пару слов. Вас звать? Зовут меня Елена Викторовна Казадаева. Здесь, в этом кабинете, не только уроки искусства проводятся, но и уроки еще коми-языка. Ребятам нравится на уроках находиться. Мы здесь очень творчески работаем. Некоторые работы у нас отправляются на выставки, некоторые у нас здесь в классе сохраняются для школы. Ну, что еще? Из окна видно Очень хороший здесь у нас стадион. площадка, да? Площадка. Стадион. И стадион, который еще будет достраиваться. Приятно, все новенькое. Конечно. Кабинет Открывай. химии и биологии. О, туда. Здесь находится, пожалуйста, прокомментируйте. Это у нас актовый зал. Новый актовый зал. Новый актовый зал у нас тоже на 112 мест посадочных. Вот, также полностью оборудовано у нас. Вот вчера здесь как раз таки проходил у нас последний звонок. Приезжали представители Троицко-Печорской администрации, Ольга Васильевна Попова и Широтов Валентин. Вот. Так, приятно здесь, аура, атмосфера. Слушай, Спортивный зал Новой Якшинской школы. Преподаватель физкультуры
Вызов Александр Анатольевич. Спасибо. Замечательный зал. Александр Анатольевич, расскажите, пожалуйста, что собой представляет спортивный городок? Так, спортивный городок. 2 теннисных стола на улице. Спортсооружение. Разметка стандартная. И волейбольная площадка. Разметка стандартная тоже. 9-18 метров. И прорезиненное покрытие. Прорезиновое, оно мягкое, да? Да, спортивное Тартанов мягкое. или как? Ну, специальное покрытие спортивное, да. Значит, и там на стадионе у нас еще есть беговая дорожка 250 метров. Беговая дорожка Тоже 250 с таким же покрытием, да, 250 метров. Это вот стадион-то. Да, наверху стадион у нас. Там покрытие, тоже такое же покрытие, и она размечена, беговая дорожка. Но здесь, в принципе, 250 бороться метров. можно на этом, да? Ну, жестко будет, нужно. Но нет, ну здесь такой в игровой форме можно Ну, будет. можно, да. Круг, да. в принципе, центрально есть он, разметка расчерчена. Так, и у вас есть еще освещенная трасса лыжная Это наверху. наверху. Но она существует, есть. Да, да, есть. То есть Николаю Серафимовичу можно передать, что вы, как В зимнее преподаватель время можем- физкультуры, нет, готовы здесь начать дальше развивать вопрос по поводу его предложения о школе Олимпийского резерва Да, да. по Сколько лыжам. метров эта трасса? Круг освещённая? 250 метров. Вот вокруг этого. Да. А прости, а сам ты откуда-то приехал или Я прибыл из Башкирии. вот сейчас для этой школы набирали и тебя вызвали из Башкирии? Нет, я сам по своей инициативе приехал. Вот для 250 метров. Я прибыл из Башкирии. Нет, я сам по своей инициативе приехал. Все, Так, ну как, Николай? нормально, отлично. Так, твое впечатление какое? Дальше будем двигать? Впечатление не надо, впечатление, потому что я, честно говоря, не ожидал, что там у них и спортивная площадка хорошая, и спортзал, и освещенка. Там все готово, в принципе, только работать надо начинать. Ну, технику, конечно, надо, и инвентарь, и все остальное.